Всем привет! С вами компания Август Климат и новинка 2021 от компании Haier. Это кондиционер самой младшей их серии. Теперь у них самая младшая серия будет называться Pearl. Как? Pearl. Перл. Pearl. Как жемчуг. Понимаешь почему? Вот Да, понимаю. Потому что он красивый, как жемчуг. Потому что пластик, который они используют в этой самой бюджетной серии, действительно красив. Это вот тот самый пластик, который раньше мы называли Daikin пластик. Soft Touch. Soft Touch серия FTXM с подобным пластиком у Дайкина, а TXM, она же, да, еще FTXS начиналась. Ребят, пластик этот выглядит дорого. И раньше мы такие видели только на дорогих моделях или сериях уважаемых топовых производителей. Да и вообще классно, сам дизайн. Вот смотри сбоку. Мгм. Видишь, вот, то есть прям сразу видно, что это не какой-то там OEM бренд. Знаешь, когда вот делают, бывает, берут вот эту переднюю панель, там у них эксклюзивная, здесь нижняя часть из какого-то другого пластика сделана. И такое впечатление, что приставили к верхней половине ту еще нижнюю от разных людей, какая-то хрень получилась. А тут прям четко он закончен, видишь, вот линия прям продолжается. Прям сходу хвалим. Да, классный, мне нравится. Внешний вид очень здоровский. Но здесь вот все равно, видишь, конечно, как бы он красивый, но вот такие заусенчики-то есть. С другой стороны, вот смотри, вот эта линия, да, вот Мгм. этот зазор. Мгм. Ну-ка, он открывается ведь, да? То есть это, да, зазор этот выполнен просто идеально. Вот смотри, ты закрыл, захлопнул. Даже не миллиметр и не до, это какая-то доля миллиметра зазор. Мгм. Обалдеть. Как так-то? Но и еще есть у него то, что отличает вот в 2021 году, в самом начале, от всех вообще кондиционеров на рынке, вот вообще от всех. Знаешь что? Что? Это единственная модель, во всяком случае, которую я знаю, слышал, on-off на 32-м фреоне. Тебя это не удивляет, 32-й фреон на on-оффе? Ну, да нет, ну что, ну переходят они на 32-й фреон, и все уходит на 32-й фреон. Объясняю. Он-оффы, в принципе, уходят. И они вообще уходят с рынка, заявляют многие производители, что не будут их производить, а некоторые действительно от них отказались. У многих японцев нет в линейке ни одного Ну, у он-оффа. Дайкина же есть. Хорошо. У Mitsubishi Electric нет, у Heavy нет, у Hitachi нет. А эти делают новую модель на он-оффе на 32-м фреоне. Что они понимают, что он-офф все равно нужен. Все равно. Может, они Без что-то on-off знают? никуда. Может быть, Китай не собирается отказываться от он-оффов? Еще два момента. Первое. Многие, вот в прошлом сезоне, я отчетливо это заметил, многие наши потребители, покупатели 32-й фреон выбирают как маркер современности оборудования. Потому что на самом деле потребительские у него качество лучше предыдущего, там на 3-5%. Но человек видит, что 32-й, о, значит современный, а 410 какой-то устаревший. Это первое, что его выделяет среди всех. И второе. Представь в тендере написать. On-off 32-й фреон. Все? Подожди, а что, есть вариант такой написать? Пульт покажи, я вот смотрю все на него. Смотри, какой классный. Пульт абсолютно новый, Офигенно. обновленный. Тоже вот смотрите, такого до этого у Haier мы не видели. Прям вот очень мне нравится. Это, конечно, русские кнопки. Сон, холод, тепло. Все здесь по-русски. Смотрите, Haier занимается этим, ну, наверное, больше 5 лет, когда он размещает русские надписи на кнопках вот таким хорошим типографским способом. Что никто другой в это не играет. Ну, остальные пытаются, но попытки, знаешь, чем заканчиваются? Что это либо надписи на самом корпусе, и то там половина может на английском остаться, либо неправильно переведенные. Нет, это четко, аккуратно, красиво делает на русском языке и обновляет свою серию, версию пультов, он все равно очень хорошо вот с этим это прописал. Ну, молодцы. Потому что Haier серьезно относится к российскому рынку. Мне тоже так кажется. Кстати, уже который год подряд это лидер российского рынка по количеству проданных и ввезенных и смонтированных кондиционеров. Вот так вот. Ну, а сам пульт, ну, конечно же, обмылок. Это... Почему обмылок-то? По форме, что ли? Ну да, по форме. Ну и вообще внешне он мне не нравится. Почему не нравится? Ну, хороший пульт. С дру- Очень крепкий. Нет, с наверное. другой Никакого ни хруста, ничего нет. Но еще раз, это обновленная абсолютно версия самой бюджетной линейки. И здесь уже маркетологи, я думаю, умышленно комплектуют самым простым пультом. Если пульт здесь был бы роскошный, то что бы надо было делать в старших линейках? А линеек у Haier сейчас, боже мой, там вообще, там черт ногу становит. Очень много вообще у них и новинок, и много цветных кондиционеров. Там еще, я думаю, нам в этом сезоне снимать и снимать Haier. И второй, ну, конечно, экранчик маленький, да? Ну, экранчик маленький, да. А светится ли он в ночи? Ну нет, ну зачем светиться, самая младшая модель? Нет, ничего он не светится.
И, ну давай еще про пульт. Смотри, что делает Хайер который год. И, по-моему, тоже так никто не догадался и не хочет делать. Он для каждого режима выносит на пульт отдельную кнопку. Для режима холод, тепло, осушение. То есть все абсолютно производители кондиционеров эти все функции на одну кнопку программируют. И вы ее перебираете, да? И вам надо, если еще подсветки нету, еще надо там в темноте посмотреть, какой режим выставился. Здесь вы прям одной кнопкой это делаете. И мне кажется, это удобно и правильно. Ну давай еще поразглядываем кондиционер. С обратной стороны глянем. Давай. Что они сделали в 2021 году. Хайер вообще славился крупными такими картами. Здесь крупная карта. Ну такая, ну как? Ну, очень приличная. Ты что, у обычного дешевых китайцев она в 2 раза тоньше, что здесь, что здесь. Тут просто какие-то палочки. А тут она более-менее, ну, человеческая карта. Ты что? Так, дренаж. А где трубки? Вот Вижу. 3 Тут восьмых. 3 восьмых. Положено. Все по-честному. Ну вот тут мне опять нравится, ребят. Я вообще Хайер не то чтобы прям сильно люблю, а иногда даже недолюбливаю. Но вот здесь мне нравится, как сделан, черт побери. Нравится аккуратностью, да? Видно же? Да, видно. О, современная. Широкая жалюзи лопасть. Вот с этой штукой, видишь? Кармашки маленькие, смотри какие. Мгм. Ты видел такие кармашки? Нет. Значит, управление в стороны двухсекционное, ручное. Внутри... Ой, а что так плотно? Современные фильтры Современный противопылевые. фильтр, да, ну небольшого размера. Ну, ты знаешь, не супер маленького, как бывают совсем у ОЕМчиков. Bluefin покрытие антикоррозионное теплообменника и простенький датчик. Ну, на черной стене он выглядит бомбически. Классно, да, классно. Очень хорошо. Очень ярко. Этот матовый пластик. Но мы столкнулись с другой трудностью, ребят. Какая-то проблема тут с ним. С электрическими подключениями. Не знаю, либо это нашего экземпляра такая особенность, либо в процессе его тестирования с наружным блоком что-то случилось. Ну, неважно. Такого не было пока ни с одним кондиционером в нашей вот этой монтажной камере. При подаче питания на внутренний блок появляется такой Такой ультрасон. как будто какой-то трансформатор там действительно гудит себе. Ну вот смотрите, даже не пользуясь нашими шумовыми приборами, я этот звук слышу с 2 метров. Да нет, звук нехороший. Мне кажется, это какая-то проблема именно этого блока, потому что не должно быть такого звука. В чем необычность подключения? В том, что на проводе, который, да, обычно у китайцев идет с вилкой, вилки не оказалось. Подали на него питание. И вот с этой части электрической здесь вот какой-то трансформатор мелкий гудит. Я бы, конечно, сослался на наши кривые руки, но как здесь можно что-то напортачить, когда у тебя всего Вот 2 там провода? Веревка вся торчит, пожалуйста. Да, переменный ток. Ну, давайте пусть нам представители, уважаемые Хайер, ответят на этот вопрос. Что это такое? Скажите нам. Мы этот блок вернем Да. нашим представителям, пусть они посмотрят. Проверят и скажут, что это просто бракованный блок или это просто бракованные руки. В первом комментарии к этому видео у нас будет ответ от представительства, закреплю его в самом смотрите. верху. Да, смотрите. Пока вопрос остался открытым и непонятным. Ну что, померяем уровень шума? Гудение трансформатора или кондиционера? Хочешь отдельно гудение трансформатора? можно Кстати, померить. про уровень шума заявляют 26 дБ. 26, ложь. Ну, знаешь, тот же Хайер, он и 15 Ну, умеет ладно, заявить. понятно, Знаешь, ладно. я их хочу похвалить за то, что неплохо 26-то. А у нас уже готов прибор. Раз, два, три. У нас 3 скорости вентилятора. Ставлю на минимальную. Вот это минимальная скорость. Это минимальная? Ну, вроде, Дует сильно. да. 450 кубов на максимальной скорости. Нормальный показатель для обычный, семерки. да. Ну, обычный, да, согласен. Ну, давай замрем, сейчас посмотрим и еще чуть поразглядываем внутренний блок. Да. Настя, давай. 32,7. Это хороший показатель. Хороший звук, приятный, хороший. Вот немножко прям механики есть, прям самая малость. Да, сам звук Немножко механика есть. не очень-то благородный. Как шторка управляется, мне понравилось, хоть и крайние значения небольшие, и она здорово юстируется. Смотрите, я могу руками ее, да, вот, откинуть сюда. И Сломать. сломать. И она все равно закроется. Смотрите как. Оп, так. Оп, так. А в следующий раз, когда ты его включишь, он вначале отъюстируется. И вот теперь, когда ты его уже выключишь, он уже, наверное,
Нет, никакой юстировки А нет. первый раз получилось. Первый раз получилось. Потому что надо выключить из розетки, наверное. Вот что. Так, и теперь включай. Вот он отъюстируется, и уже будет нормально все. Вот. Видишь, пошла юстировка. Мгм. И теперь сверху то же самое сейчас будет. Вот, все. Вот так вот. Мгм. Так что отлично. Ну, расскажи про комплектацию. Ты еще внутреннего блока ничего не сказал. Что там у него, фильтр, не фильтр, что у него есть. Ребят, комплектация не такая и бедная, между прочим, потому что у него идет 2 фильтра тонкой очистки. Ух ты, ничего себе. Причем, Разных, да? да, причем разных, и один там фильтр, он сразу 3 в одном. Есть там рекламные материалы об этом говорящие. Техническим характеристикам. По техническим ничего выдающегося. 15 метров расстояние между трассами, заводская заправка 7 обычное метров, всё, да? работа на обогрев от минус 7, так как это УНОВ блок. Самое обычное. То есть все, что необычно, это 32-й фреон. И так я вот на весу попробую поуправлять жалюзи. Да не так ужасно. Просто в одну сторону удобно получается, а вот в обратную Ну, это же сторону... не забывай, это один раз делается в жизни. Ну, или в сезон. Что тебя еще интересует по техническим? Ну, класс энергопотребления А, наверное, Да, да? АМ322 просто ЕЕР, то есть коэффициент энергоэффективности. Наружный блок. Мгм. Аккуратный, симпатичный, но видно, почему это бюджетная серия. Почему? Низкий, посмотри, невысокий. Зато широкий какой. Широкий, да, как дорогие, большие премиальные кондиционеры. Но приплюснут, как будто сверху, знаешь, 20% снизили. Ну, можно. Хорошие ручки, хорошая защита портов. Что пишут, что говорят? Сделано в КНР. Ну, конечно, где же он еще будет сделан? Карантинный срок 12 месяцев пишут. А вот это у Хайера это вот вечная беда. В одном месте написано 12, в другом 36, и поди разберись, да, кто прав. И это вводит, конечно, потребителя в заблуждение, но официальное представительство нам утверждает и перед нами несет гарантию Хайер. 3 года, да? Да. И с обратной стороны, смотри, никаких китайских сеточек, очень сделано все по-взрослому, по-современному. Я бы даже сказал, в чем-то по-японски. И с этой стороны тоже, вот смотри, в крышке ручка вмонтирована. Ну и некая там, да, уже фирменная такая вязь наружной решетки, хайеровская, замысловатая. Даже узнаваем, наверное, он будет и без наклейки Хайер. Да хорошо, неплохо. Надо раскручивать, смотреть, Давай что внутри. посмотрим. По-новому. Посмотри, компрессорный отсек занимает треть, если Да больше. больше, чем треть горизонтального Ну, расстояния. половина, Это необычно. Обычно так не да. делают. Вентилятор маленький, смотри, какой сами лопасти. Ну, такой он прям. Нормальный. При этом смотри, вот его сделали ниже, не стали его расширять за счет вверх, за счет пропусков. Это ж не пропуск. Как бы полупропуск. Ну, ладно, полупропуск. полупропуск. 2, 4, 6, 8, 9 веток. Нормально. Вполне для бюджетника. Никакого, как ты сказал, намека на шубу нету. Никакого, да, компрессор стоит себе. Да, никакой шумоизоляции, зато место, ребят. Он как будто сделан специально вот увеличенным для повышенной ремонтной пригодности. Посмотри, как его удобно здесь будет поменять. Сверху полка под во всю ширину отсека под пусковой Ну, конденсатор. и тоже здесь никакой защиты нет сверху дополнительно. Ни планочки, ничего. Ну, на этом сэкономили. А зачем она? Ну, как бы так, знаешь. Бывает, сверху падает что-то. И очень простая обвязочка. И сам компрессор, посмотрите, речи, причем речь сменил фирменный зеленый цвет на какой-то фиолетовый, да. Ну, 32-й фреон, возможно. думаешь. И посмотрите, докипатель-то какой скромный, тоненький. Тонные материалы тоже простенькие совсем вот здесь. Ну да. Наклеено криво. Слушай, они везде, у всех наклеены криво. Не Ну, у всех. Ну вот это можно было ровно. Вот это тоже можно было поровнее наклеить. зачем? Ну так, какая-то культура производства должна же быть. Вот этот кусок алюминиевой ленты кто наклеил. Вот этот? Да. Ну, китайцы, потому что здесь, смотри, вот с этой стороны тут сварочка какая-то была, да, то есть она вот на сварке держится, вот эта деталь. И, видимо, тут она была некрасивая. Было. Зачем он это сделал? Сейчас хочешь посмотрим, узнаем. Дырка там, потому что дырку заклеил. Да, Чтобы воздух туда не летел. да, Здесь точно. же вентилятор крутится. Вентилятор, грязь, пыль.
Мы будем первыми. В России, мне кажется, включат Та-ба-бам. он-офф на 32-м фреоне. Я тебе предлагаю быть первым, кто понюхает он-офф на 32-м фреоне. Давай? Думаешь, 32-й фреон как-то пахнет по-другому? Пробуем. Пробуем. О. Щелкнул так, что не знаю. Как трехфазный автомат на 20 киловатт какой-то. Ого. Он нам внутри показывает температуру текущую. У нас сейчас вот здесь вместе с съемок плюс 12. А вот уставку я делаю, 29. Ты на тепло его, что ли? Ну да. Я просто не увидел, как его можно ввести в режим вентиляции. Нет такой, представляешь? Холод, тепло, осушение, отдельная клавиша для каждой функции. А вентилятора нет. Ну, не поняли, ну, конечно, вентиляция, это понт никому не нужен. Вот, задул. Задул, ну-ка. О. Ну, скажем так, какая-то, как будто какой-то, знаешь, не знаю, у меня от собаки так пахнет, когда она с улицы приходит, мокрая шерсть, мокрой шерстью. Каким-то маленьким серым животным пахнет, мышью. Ну, вроде проходит. Проходит, да, но первый был, конечно, запашок не очень, честно скажу. Давай тогда послушаем, вообще посмотрим, как работает наружный блок. Для этого Да. же мы, да, вот в таком состоянии его проверяем. Это сейчас надо понимать, работа на тепло. На тепло всегда громче, чем на холод. Ну, опять же, вот холодильник из пятерочки, из магнита. Вот так работает. Нет, я пошумнее все-таки. И так чисто по ощущению вибрация, знаешь, такая какая-то, вот знаешь, у благородных блоков вибрация ровная такая идет. А здесь она какая-то волнами, знаешь, такая как бы неровная вибрация. Нет? Он-оффовская. Он-оффовская, да. Ну, на холод мы его... А, нет же здесь датчика, чтобы его обмануть как-то. Запустить его. А нет, есть, слушайте. А давайте-ка его сейчас попробуем на холод запустить. Давай. Вот, смотрите. Я грею датчик, и он нам показывает, что внутри у нас уже... Температура растет. 36,6 сейчас, по идее, должно быть. Ну, подсветка сквозь пластик прям классная. Мне Хорошо нравится. сделано. Да? Ну, так, элегантно. Элегантно, И пластик чётко. классный. Вообще, почему японцы все это не возьмут на вооружение? Вот подсветку сквозь пластик, а? Мне кажется, это уже у них какая-то гордость, знаешь. Они это сами не Мы придумали. не придумали, мы и не возьмем. Да, Да, все типа? это вот. А это же настолько прям правильное решение. Вообще необычно, что на он-оффе есть вот так в открытом доступе датчик температуры. Ну-ка, может у него и наружного есть датчик? Нет, у наружки нет. О, запускается блок, смотри, монета стоит. Компрессор включился, монета стоит как вкопанная, ты посмотри. То есть, ты знаешь, я свои слова касательно вибрации забираю назад. То есть, при работе на холод отлично он работает. Вибрация благородная такая, нежная, ровная, идеально. И даже при включении он даже прям чуть-чуть она дрогнулась и все. Ну все, дует холодом, отпускай. Должен быстро достичь заданные 16 градусов температуры. И выключится. Ну все, он выключился. Вот Компрессор выключился. Все, пык, все сдохло. Монета стоит. Там не только компрессор, там все выключилось. Вентилятор выключился. Все, ему больше не нужно работать. Мгновенно все отрубилось. Слушай, ну классно. Мне Неплохо. нравится. Неплохо, да. Ну, пора его похвалить и поругать. Тебе что больше хочется, хвалить или ругать? Да давай жребием, как обычно. Ну давай, если решка, я хвалю. Давай. Я ругаю. Ну, начинай. Хорошо. Начиная с внутреннего блока. Ребят, не знаю. Попался нам такой экземпляр. Я надеюсь, что это так. И экземпляр-то у нас вообще один из первых. Мне кажется, они даже еще на склад толком не зашли, а нам уже выдали его на обзор. Но был трансформаторный гул внутреннего блока. Где-то вот тут. И ему можно будет опростить, однако не сказать об этом не можем. Повторюсь, что в первом комментарии к этому видео мы обязательно разместим ответ представительства, который найдет ответ на этот вопрос, что это было и почему. Это вот минус внутреннего блока. Да, минус, возможно, которого нет. Надеюсь, что которого нет. Нет подсветки у пульта. И сам пульт какой-то, знаешь, как из детской игры какой-то игрушечный, не настоящий. При всей серьезности такой претензии внутреннего блока на дизайн, и он действительно симпатичный, к нему придается вот такой мультяшный пульт. Ну, уже сделали бы тогда как-то вот совсем вот
в одном Да, стиле. в самой дешевой серии, да, где недорогой сделали вы в одном стиле. Ну давай, знаешь что, вот про дешевую серию. Как ты думаешь, ты сейчас все посмотрел? Сколько он стоит, Андрей? Ну, мне почему-то кажется, что он дорогой. 25 тысяч. Ну, побойся бога, конечно же, не 25, он стоит 19 600. О, Но это, блин, нифига не дешево. 19 600 за УНОВ. Еще недавно все инвертора начинались от 25, а этот 19 600. К наружному блоку, наверное, чуть больше будет претензий. Тут самая простая, банальная, это то, что шубы никакой не было на компрессоре. Раз. Потом сам компрессор довольно такого посредственного производителя речи. Не самое Г, наверное, что бывает в Китае. Но с другой стороны, у Хайера нет своего производства компрессоров. Им приходится для каждой линейки себе выбирать какого-то поставщика. Понятно, что для дорогой они выбрали речи. Хайер, чем мне нравится, то, что он в своих каталогах указывает производителя компрессора. То есть то, что здесь стоит речь, я знал заранее, мы просто разобрали, в этом убедились. Потом по качеству сборки. Ты у нас, да, Андрей, собирал его обратно. Все-таки ты не можешь сейчас со мной поспорить, что обратно входили все эти саморезики уже так разболтаны. Уже дырки были не такие крепкие, не такие тугие, как это на его конкурентах встречается. Простой компрессор и нету защиты. То есть вот так, при этом стоит 19 600. хорошо, давайте я похвалю. Ну давай. Значит, ну, перво-наперво можно похвалить, и я обязательно похвалю за Зазоры. дизайн внутреннего блока. То есть внутренний блок имеет такой soft-touch, матовый, очень красивый, приятный на ощупь пластик. Который вы никогда трогать не будете. Значит, у него, ну, который видно. Значит, у него очень приятная вот эта вот форма, линия. То есть это не какая-то там OEM модель, повторюсь, которая кусок отсюда взята. Это цельный, литой, очень плотно сбитый. Вот здесь вот у меня даже не заходит туда даже ноготь не помещается, насколько плотно он сделан. Значит, то есть качество сборки внутреннего блока классное, очень тщательно подогнано, все детали друг к другу. Значит, теперь современная лопасть, жалюзи, вот с лопастями с этими. Двухзонное управление, между прочим, хоть и ручное, но двухзонное. Так, и мы видели, когда устанавливали его, что моторчик вот этот вот сам юстируется, когда включаешь. Это не у всех бывает. Значит, дальше похвалю за то, что это хоть и on-off, но это на 32-м фреоне on-off. То есть это реальный эксклюзив. Там внутри открывать не буду. Современные противопылевые фильтры стоят. Черные вы их видели. Значит, дальше блок имеет богатую комплектацию. Он укомплектован сразу двумя фильтрами тонкой очистки, причем разными. Там с разными технологиями, ребят. Это, ну, можете посчитать, интересно. Дальше. Отдельно стоит похвалить пульт. То есть, во-первых, пульт очень симпатичный, крепкий, такой добротный. Вот я пытаюсь его сжать прям кулаком. Вот. Ну, не изо всех силищ, но достаточно сильно. Вот да прям ну вот ладно так. тебе, но ни у кого Ну, уже никакого это хрустика пульта. нету даже, ничего вообще. Он очень крепкий. То есть он, знаете, как вот как джойстик от PlayStation. Это до этого как Xbox хотя бы джойстик. Нет. От PlayStation. То есть, ну, он белый, как Xbox, но зато он такой крепкий, как PlayStation. То есть, я думаю, его можно шибануть об стену, ничего с ним не будет. Вот. И отдельно, конечно, стоит похвалить все-таки русские клавиши. Но тут не То есть, поспоришь. Какой Хайер молодцы, а? Вот это прям вот уважение к потребителю. Тихий, турбо, функции, все здесь. И причем все вынесено и по-русски написано, по-человечески. По-русски это значит по-человечески? Нет, по-человечески это значит, что если вы продаете в России, так и все должно быть написано у вас по-русски. Ты пойди попробуй в Китае продай там, чтобы на пульте по-русски было написано. Никто не купит, наверное. Наружный блок, ну за что похвалю. Первое, что как бы прям приходит в голову, за ремонтопригодность. Да, внутри он простой, там много места. Сервисному инженеру через 7 лет будет достаточно просто заменить компрессор. Вот за это похвалю. Теперь, значит, хоть серия недорогая, on-off, однако порты защищены. И справа, и слева есть хорошая, удобная ручка. Так, ну, в общем, все, я закончил. Ну что, для кого это кондиционер? Давай с тобой. Несколько, мне кажется, есть тут. Несколько. Ну, во-первых, версий. для коррумпированных тендерных комитетов. 2. Для коррумпированных тендерных комитетов. 3. Для коррумпированных тендерных комитетов. 4. Для коррумпированных тендерных комитетов. 5. Для коррумпированных тендерных комитетов. 6. Для коррумпированных тендерных комитетов. 7. Для коррумпированных тендерных комитетов. 8. Для коррумпированных тендерных комитетов. 9. Для коррумпированных тендерных комитетов. 10. Для коррумпированных тендерных комитетов. 11. Для коррумпированных тендерных комитетов. 12. Для коррумпированных тендерных комитетов. 13. Для коррумпированных тендерных комитетов. 14. Для коррумпированных тендерных комитетов. 15. Для коррумпированных тендерных комитетов. 16. Для коррумпированных тендерных комитетов. 17. Для коррумпированных тендерных комитетов. 18. Для
И у нас таких нет в России. То есть не будем для коррумпированных. Нет, это кондиционер для кого? Для того, кто думает о будущем, кто хочет уже кондиционер на новом фреоне себе. Но все-таки требуется он-офф. То есть, может быть, это небольшая серверная, может быть, это помещение, которое, ну, скажем так, к уровню шума не предъявляет каких-то высоких требований. Смотри, еще для того, кто все-таки на кондиционеры смотрит, знаешь, Ну бросаются да, на глаза. внешне Вот он симпатичный. он внешне да. симпатичен. Вот вы если смотрите, если вас раздражают некоторые кондиционеры, хочешь, чтобы не раздражал, но и недорого. Тоже для них. Потом это для не молодых, скажем так, людей, назовем их бабушками и дедушками, которым все-таки русские клавиши, намного ближе сердцу, чем Почему иностранные. для немолодых? Мне тоже вот ближе намного. А что вот ты смотришь каждый раз там какие-то Enter, Penter, Жментер написано, что-то по-английски, что я должен вот, если я русский человек, все по-русски, включил, тихо, турбо, все. Тем более, там многие пользуются кондиционером вовсе не ежедневно и не так, как мы их видят, а обращают на них внимание 2 раза в году. И вот им каждый раз заново вспоминать, где какие кнопки. Это путь для тех, кто вообще не знает английский язык. Что добавим? Да нечего. Все, добавить нечего. Кондиционер неплохой. Единственное, там почитайте внизу, что с этим шумом, который непонятный был. Все. С вами была компания Август Климат. Обзоры продолжаем снимать. Подписывайтесь, ставьте лайки. Спасибо и пока.